Сегодня достаточно много правоохранительных и других сил в районе Славянска, Краматорска, Душковки и Константиновки, для того, чтобы сказать, что ситуацию мы контролируем. Это первое. Ведется постоянная работа служб безопасности по выявлению всех тех, кто занимался организацией сепаратистских террористических действий, боевых действий. Сейчас аккумулировано очень большое количество людей, я не буду называть. Это не моя компетенция, это компетенция той безопасности, которые как раз и ведут эту работу. Но это что касается больше правовых следственных действий. Что касается мозгов, но это опять-таки это не только там губернатор. Губернатор за день может встретиться с вами, с другими. Это общая задача, в том числе и средств массовой информации, доносить объективную информацию, говорить про доброе, говорить о любви, о прощении, потому что точно тут э, нельзя с пистолетом или с виселицей бороться э, с теми, кто заблуждался, кто был обманут, кто неправильно воспринимал обвинения объективную информацию. Поэтому люди действительно были дезинформированы. Люди по-своему воспринимали Майдан. Они его видели не как протест гражданский общества, а как попытка свержения власти, что на самом деле не было. Это был гражданский протест против коррупционной власти. Но им не донесли, они это воспринимали по-другому, считали, что незаконно там, действовали по отношению к предыдущему президенту, мягко говоря. Поэтому это все вызвало на фоне того, что огромное количество безработных, огромное количество людей с очень низким социальным статусом, это вот взорвало здесь ситуацию. Поэтому первое средство, конечно, это средство общения, средство коммуникации и давать обе задачи, давать объективную информацию со всех сторон. Ну и главная задача это, конечно же, создание новых, новых рабочих мест, чтобы люди были с работы. Если они не будут э, находить, если они не будут э, иметь рабочие места, то там да, Протестные движения могут возникать периодически. Понятно, что не в той форме, которая была. Я думаю, что в истории это больше не повторится, и все сделают из этого выводы. И у нас будут достаточно эффективные правоохранительные органы, достаточно активное гражданское общество, меньше будет заблуждений, меньше будет лжи и дезинформации. Ну, ну и, естественно... Нам всем необходимо думать о реформах. Если будут реформы, если будет реальная децентрализация, если будет передача власти, то люди не будут видеть врага или нехорошего чиновника в Киеве. Они будут сразу же в город Славянск, может прийти и конкретно потребовать от руководства города как он работает, честно и нечестно, и вот как определяется бюджет, вот, как используются эти деньги. Это должно быть совместное ваше решение. И тогда уже мэр или кстати, исполкома вот, местного совета или райсовета вот, не будет показывать на Киев, и говорить, что вот там ваше зло, потому что там мы деньги отдаем, а нам не отдают. Тогда все будет на местах. Поэтому нам нужно быстрее добиться от Киева передачи полномочий и бюджетной самостоятельности, и управленческой. И тогда эти вопросы исчезнут. Тогда это, все эти вопросы будут вот, активными на местах. В отношении обстрелов э, есть четкая установка, что всю информацию, так как э, лучше владеют ей, дают Силы АТО есть пресс-центр, есть пресс-секретарь, и он уполномочен давать все комментарии по поводу боевых действий, по поводу действий террористов, в том числе России. И поэтому они знают факты, подтверждение этого. Вот сегодня со спутника фиксируется, и уже там что-то вот переиначить или извращать объективную картину невозможно. Поэтому зачем мне говорить, что это оттуда, если каждый день вам спикер говорит об этом.